Говорит Авдотья Рязаночка, одна, одна, як сену сплаваю, одинешенько я дело сделаю, и в лодочку ветляночку уложилась, а надо плыть через три поля чистые, я через три леса темные. У них были вотчины те дальние. И женка Авдотья Рязаночка одна сенокосы управила, высокие зароды поставила, правит Авдотья обратный путь. Ока течет не по-старому, Рязань стоит не по-бывалому. Ни стен нет, ни улиц, ни города, пусто место дымом, покрытое серым пеплом покрытое. Среди пепелища городового воют только три бабы старые. Горе яблоня вдотица, были гости немилые. Налетал на Рязань одехмантий царь, и Рязань с татарами билася, и тут велика беда случилася. Мы убили воеводу татарского, ближнего сродника царского, и царьша на город распрогневался. И с конца в конец головней катил, всех мужей и жен в ополон увел. Твой муж и сын, и любезный брат ушли в полон за татарами, ременными кнутами настеганы. Падала Авдотья в пеплы серые, била долонями бело лицо, и нет причитания против вдовьего, нету слез против матери. И высказала все причитания, и выплакала все слезы горькие. Тогда сдумала думу крепкую, пойду в страну чужедальную, пойду вослед за татарами, дойду до той проклятой орды, найду и мужа, и детиша, найду и брата любимого. Живые они или мертвые, снесу им гостинцы последние. Трое порточки, три рубашечки. Пропадешь ты, Авдотья, дорогами, ведь в Орду дороги не хожены. Орда — страна небывалая, сожгут тебя там вороны железные. Рассудила Авдотья Рязаночка, двум смертям все одно не бывать. А смерти одной все одно не миновать. И пошла Авдотья Рязаночка со святой Руси в проклятую Орду. На плечах у ей сукманца деревенская, на ногах то топочки лапоцы, за плечами сумочка-котоночка. Понесла гостинцы подарочки, три порточки, трое рубашек. И шла по осени грязные, шла об лед убивалася, сквозь дремучие леса продиралася, тины болота по колен брела, реки, озера плывом плыла, доходит до моря песчаного. Там катятся реки песчаные, нет никакого житья-бытия. Лежат только кости мертвые, рады покойнику вечному. И год день за днем, как песок бежит, шла вдотица целый год. И от того, от зною полуденного, от вязшего морозу полуночного, красота Авдотьина стерялася, подорожной грязью заморалася. Доходит до Орды татарской, там стоит гора однокаменна, летают птицы железные,
ползают змеи одномедные, за тьма за дымами кудрявыми, пляшут мурзы уланови. Прискочила тут кочевая орда, увидели Авдотьюшку, испугались, алай-булай яга бабища, алай-булай привидение. Не бегайте, мурзы татарове, ведите меня к своему царю. Вот сидит царь еще татарское на трех перинах пуховых, на двух подушках парчевых. Очи у его совиные, брови его ястребиные, царишо Авдотья приметила. По обличью ты, баба Руська, как шла ты год три месяца, как перешла море песчаное, как тебя не склевали вороны железные, да не сожгли змеи одномедные. Говорит Авдотья Рязаночка, с тобою пришла, царь, не сказки сказывать, с тобою пришла я судитесе. Налетал ты, царь, на Рязань город, из конца в конец головней катил, всех мужей жен во полон увел, увел ты мужа моего и детиша, увел и брата любимого. Живы они или мертвые, несу я им гостинцы последние. Трое порточки, три рубашки. Царишо на Авдотью дивуйце, привели Рязань полоненную. Тут муж Авдотьин и сын, и брат, и горькой Авдотьин безутешной плач. Говорит царишо татарское, за твое непомерное хожение, что шла в Орду год и три месяца, из троих тебе жалую единого. Хочешь, мужа возьми, хочешь, детиша, хочешь, брата с собой поведи на Русь. Падала Авдотья в пески желтые, била долонями бело лицом. Будь ты проклята, кочева орда, ведь мать ли от детиша откажется, жена ли от мужа отступится, сестра ли бросит брата любимого. Все они у меня трое к сердцу прижаты, и все мне трое любы на душу. Но слушай меня, орда татарская, суди меня, Рязань полоненная. Я брошу мужа законного, сваляюсь с мужичонком приблудным. Тот мужичонка и муж будет, а как муж будет, так и сын будет. Только брата человеку нельзя достать, брата не станет, его негде взять. И я брата с собою поведу на Русь. И в та поры во то времечко царишо татарское расплакалось. Ладно ты, баба, думу сдумала, добро ты и слово молвила. Брата человеку нельзя достать, брата не станет, так его негде взять. Под Рязанью на первом на приступе был убит мой родной, одинакой брат. Я город Рязань на дым пустил, всех мужей и жен в полон увел. Брата своего не мог позабыть, сердца своего не мог утолить. Мратней памяти година совершается, из Руси в Орду тут женочка является, как воробышек на волчью стаю налетаючи, о родимых о своих до смерти промышляючи. Звеселила ты мне сердце, Рязаночка, отвалила с души гору камень, веселье в душу воротилось, как весной трава из-под снега пробилась.
Он так понравился ему. Бери и мужа, и детиша, бери и брата любезного. Еще братню память завершаючи, на спокой печаль переменяючи, я на весь полон кладу свобожение, на святую Русь полону возвращение. Воротись, полон, на святую Русь, поминай добром проклят орду. И полон, как от сна пробужается, в пояс царю поклоняется. Мир тебе, сердце ордынское, мир твоим внукам и правнукам.